Однако я не забросил свой проект. Sin embargo, no abandoné mi proyecto. Я знал, что это путь проб и ошибок. Sabía que era un proceso de prueba y error. Однако я не забросил свой проект. Sin embargo, no abandoné mi proyecto. Я проводил испытания, соединял детали вместе, улучшал конструкции с помощью металла, дерева или любых других доступных материалов. Yo hacía pruebas, unía piezas, mejoraba las estructuras con metal, madera o cualquier otro material disponible. Я знал, что это путь проб и ошибок. Sabía que era un proceso de prueba y error. Однако я не забросил свой проект. Sin embargo, no abandoné mi proyecto. Я проводил испытания, соединял детали вместе, улучшал конструкции с помощью металла, дерева или любых других доступных материалов. Yo hacía pruebas, unía piezas, mejoraba las estructuras con metal, madera o cualquier otro material disponible. Моей страстью было изобретать вещи, и я вкладывал в это много сил. Mi pasión era inventar cosas y yo le ponía muchísimas ganas. Я знал, что это путь проб и ошибок. Sabía que era un proceso de prueba y error. Моей страстью было изобретать вещи, и я вкладывал в это много сил. Mi pasión era inventar cosas y yo le ponía muchísimas ganas. Подъем воды – одна из многочисленных работ в деревне. Sacar agua es uno de los muchos trabajos del campo. Я проводил испытания, соединял детали вместе, улучшал конструкции с помощью металла, дерева или любых других доступных материалов.
Yo hacía pruebas, unía piezas, mejoraba las estructuras con metal, madera o cualquier otro material disponible. Подъем воды – одна из многочисленных работ в деревне. Sacar agua es uno de los muchos trabajos del campo. Когда я проезжал через фермерские поселения на грузовике, я видел, в чем заключаются их проблемы. И у меня начали появляться новые идеи относительно веломашин. Cuando yo pasaba por las comunidades de agricultores con el camión, podía ver cuáles eran sus problemas y comencé a tener nuevas ideas de bicimáquinas. Моей страстью было изобретать вещи, и я вкладывал в это много сил. Mi pasión era inventar cosas y yo le ponía muchísimas ganas. Когда я проезжал через фермерские поселения на грузовике, я видел, в чем заключаются их проблемы. И у меня начали появляться новые идеи относительно веломашин. Cuando yo pasaba por las comunidades de agricultores con el camión, podía ver cuáles eran sus problemas y comencé a tener nuevas ideas de bicimáquinas. У меня начали появляться новые идеи относительно веломашин. Например, машины для обработки кукурузы, для стирки одежды или для возделывания земли. Comencé a tener nuevas ideas de bicimáquinas. Por ejemplo, máquinas para trabajar el maíz, lavar la ropa o cultivar la tierra. Подъем воды – одна из многочисленных работ в деревне. Sacar agua es uno de los muchos trabajos del campo. У меня начали появляться новые идеи относительно веломашин. Например, машины для обработки кукурузы, для стирки одежды или для возделывания земли. Comencé a tener nuevas ideas de bicimáquinas. Por ejemplo, máquinas para trabajar el maíz, lavar la ropa o cultivar la tierra. Я имел лишь образование начальной школы, так что эта способность, должно быть, была даром Божьим.
Yo solo fui a la escuela primaria, así que esta capacidad tuvo que ser un regalo de Dios. Когда я проезжал через фермерские поселения на грузовике, я видел, в чем заключаются их проблемы. И у меня начали появляться новые идеи относительно веломашин. Cuando yo pasaba por las comunidades de agricultores con el camión, podía ver cuáles eran sus problemas y comencé a tener nuevas ideas de bicimáquinas. Я имел лишь образование начальной школы, так что эта способность, должно быть, была даром Божьим. Yo solo fui a la escuela primaria, así que esta capacidad tuvo que ser un regalo de Dios. Я не делал чертежей своих изобретений. No hacía dibujos de mis inventos. У меня начали появляться новые идеи относительно веломашин. Например, машины для обработки кукурузы, для стирки одежды или для возделывания земли. Comencé a tener nuevas ideas de bicimáquinas. Por ejemplo, máquinas para trabajar el maíz, lavar la ropa o cultivar la tierra. Я не делал чертежей своих изобретений. No hacía dibujos de mis inventos. Конструкция каждой веломашины сначала рождалась у меня в голове, а затем я воплощал ее во дворе своего дома. Cada bicimáquina nacía en mi cabeza y luego yo le daba vida en el patio de mi casa. Я имел лишь образование начальной школы, так что эта способность, должно быть, была даром Божьим. Yo solo fui a la escuela primaria, así que esta capacidad tuvo que ser un regalo de Dios. Конструкция каждой веломашины сначала рождалась у меня в голове, а затем я воплощал ее во дворе своего дома. Cada bicimáquina nacía en mi cabeza y luego yo le daba vida en el patio de mi casa. Таким образом, любой ребенок
мог всего за несколько часов выполнить работу, которую его семья выполняла за неделю. Así, un niño lograba terminar en unas pocas horas un trabajo que su familia hacía en una semana. Я не делал чертежей своих изобретений. No hacía dibujos de mis inventos. Таким образом, любой ребенок мог всего за несколько часов выполнить работу, которую его семья выполняла за неделю. Así, un niño lograba terminar en unas pocas horas un trabajo que su familia hacía en una semana. Мы хотели преобразовать вредные до этого для окружающей среды машины в полезные и чистые устройства. Nosotros queríamos transformar máquinas que antes eran malas para el medio ambiente en artefactos útiles y limpios. Конструкция каждой веломашины сначала рождалась у меня в голове, а затем я воплощал ее во дворе своего дома. Cada bicimáquina nacía en mi cabeza y luego yo le daba vida en el patio de mi casa. Мы хотели преобразовать вредные до этого для окружающей среды машины в полезные и чистые устройства. Nosotros queríamos transformar máquinas que antes eran malas para el medio ambiente en artefactos útiles y limpios. Мои канадские друзья поняли всю важность развития моих веломашин и начали рекламировать мой проект в своей стране. Mis amigos canadienses se dieron cuenta del progreso de mis bicimáquinas y empezaron a hablar de mi proyecto. Таким образом, любой ребенок мог всего за несколько часов выполнить работу, которую его семья выполняла за неделю. Así, un niño lograba terminar en unas pocas horas un trabajo que su familia hacía en una semana. Мои канадские друзья поняли всю важность развития моих веломашин и начали рекламировать мой проект в своей стране.
Mis amigos canadienses se dieron cuenta del progreso de mis bicimáquinas y empezaron a hablar de mi proyecto. После этого я начал получать пожертвования из Канады. Y después de eso, comencé a recibir donaciones desde Canadá. Мы хотели преобразовать вредные до этого для окружающей среды машины в полезные и чистые устройства. Nosotros queríamos transformar máquinas que antes eran malas para el medio ambiente en artefactos útiles y limpios. После этого я начал получать пожертвования из Канады. Y después de eso, comencé a recibir donaciones desde Canadá. Мы продали большую часть полученных велосипедов, чтобы оплатить налоги и транспорт. Vendíamos gran parte de las bicicletas que recibíamos para pagar los impuestos y el transporte. Мои канадские друзья поняли всю важность развития моих веломашин и начали рекламировать мой проект в своей стране. Mis amigos canadienses se dieron cuenta del progreso de mis bicimáquinas y empezaron a hablar de mi proyecto. Мы продали большую часть полученных велосипедов, чтобы оплатить налоги и транспорт. Vendíamos gran parte de las bicicletas que recibíamos para pagar los impuestos y el transporte. Проект начал развиваться, и я тратил на него много времени. Но чтобы заработать на жизнь, продолжал работать на грузовике, перевозя грузы. El proyecto empezó a crecer y yo le dedicaba mucho tiempo, pero para poder vivir seguía trabajando con el camión transportando cargas. После этого я начал получать пожертвования из Канады. Y después de eso, comencé a recibir donaciones desde Canadá. Проект начал развиваться, и я тратил на него много времени. Но чтобы заработать на жизнь, продолжал работать на грузовике, перевозя грузы.
El proyecto empezó a crecer y yo le dedicaba mucho tiempo, pero para poder vivir seguía trabajando con el camión transportando cargas. В 1996 году в нашей стране были подписаны мирные соглашения, чтобы положить конец вооруженным конфликтам. En 1996 se firmaron los tratados de paz en mi país para intentar eliminar los conflictos armados. Мы продали большую часть полученных велосипедов, чтобы оплатить налоги и транспорт. Vendíamos gran parte de las bicicletas que recibíamos para pagar los impuestos y el transporte. В 1996 году в нашей стране были подписаны мирные соглашения, чтобы положить конец вооруженным конфликтам. En 1996 se firmaron los tratados de paz en mi país para intentar eliminar los conflictos armados. Две организации из США связались со мной, чтобы развивать проекты веломашин. Велики вместо бомб из Бостона и рабочие велики из Чикаго. Dos organizaciones de los Estados Unidos me contactaron para desarrollar las bicimáquinas, Bikes Not Bombs de Boston y Working Bikes de Chicago. Проект начал развиваться, и я тратил на него много времени. Но чтобы заработать на жизнь, продолжал работать на грузовике, перевозя грузы. El proyecto empezó a crecer y yo le dedicaba mucho tiempo, pero para poder vivir seguía trabajando con el camión transportando cargas. Две организации из США связались со мной, чтобы развивать проекты веломашин. Велики вместо бомб из Бостона и рабочие велики из Чикаго. Dos organizaciones de los Estados Unidos me contactaron para desarrollar las bicimáquinas, Bikes Not Bombs de Boston y Working Bikes de Chicago. В 1996 году в нашей стране были подписаны мирные соглашения, чтобы положить конец вооруженным конфликтам. En 1996
se firmaron los tratados de paz en mi país para intentar eliminar los conflictos armados. Две организации из США связались со мной, чтобы развивать проекты веломашин. Велики вместо бомб из Бостона и рабочие велики из Чикаго. Dos organizaciones de los Estados Unidos me contactaron para desarrollar las bicimáquinas, Bikes Not Bombs de Boston y Working Bikes de Chicago.